было 6 лет, столько можно было восстановить леса. Детка, я устал от этого, сколько можно мне сосать. Все эти MC сзади, они ловят только... Бонджорно, дорогие телезрители. Сегодня у нас опять эксперимент, который поможет вам в дальнейшем. Все любят ходить на шашлыки или барбекю, и всегда приходилось тушить костер одним методом. Но если я вам скажу, что есть и другой метод, о котором вы даже не догадывались, но нужно же его проверить, а проверит его кто? Господин разрыхатель могил. Я попробую задуть костер своим ртом и посмотреть, хватит ли мне воздуха. Давайте начнем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. И вот, ребята. Да, это получилось, потребовалось больше времени, чем я ожидал, и достаточно очень классный эффект. Поэтому я думаю, почаще я буду костер теперь тушить. И вот, ребят, да, это получилось, потребовалось, конечно, больше времени, чем ожидалось, но это лучше, чем доставать своего фарбиза. До видения!